Всем привет! Ну вот вчера ехал по трассе, и на скорости проявляется один косячок, который не проявляется на холостых. Вчера это заметил, но вот не знаю, что может быть. Может свечи пробивает, может катушка пробивает зажигание, что-то такое похожее. На езду никак не отражается. Вот, может видно, расход у меня 7,9 литра. Температура 97 градусов, сейчас 98. Сейчас вот вентилятор, наверное, должен скоро включиться. Температура напряжения вот 14 вольт генератора. Так, ну вот сейчас проверю, как это все в движении. Не знаю, передастся это все на камеру или нет. Смысл в чем? Я когда нажимаю на скорости педаль газа под нагрузкой, у меня появляется какое-то щелканье какое-то, как будто там или какой-то моторчик заработал, или искра какая-то пробивает где-то. Именно на третьей передаче примерно. Может и на второй проявляется, просто не слышно. На четвертой, на пятой передаче я нажимаю, когда тихонько, вот этот звон появляется такой вот характерный, как будто там что-то пробивает. И если я газ нажимаю дальше, сильнее, то звук прекращается. Вот. Непонятно, что это может быть. Сейчас вот я вот на паузу поставлю, разгонюсь и с паузы сниму. Не знаю, что тут у меня получится проверить, потому что ничего не слышно. Это вот на четвертой, пятой передаче, там я могу что-то услышать. Вот я вот нажимаю газ под нагрузкой, звук вот появляется. Какой-то левый. Слышно? Газ отпускаю, ничего не появляется. При резком газе. Как будто что-то пробивает там, я не знаю. Так-то можно ездить как бы с этим шумом, ничего не напрягая, музыку включил. И ничего не слышно как бы. А тут вот музыку вот не включил вовремя и характерный звук услышал. Может катушка пробитая или еще что-то пробивается. Но факт то, что на движении это не сказывается. Бензин он как потреблял мало, так и потребляет. 7 литров, 7,9 на 100 километров, это немного. Вот я газ добавляю, характерное щелканье появляется. Не знаю, что делать. На холостых это не проявляется, поэтому
Поэтому не найти неисправность. Именно неисправность проявляется в движении на передаче. Поэтому диагностика, я думаю, вряд ли что покажет. Пока совсем не сломается, буду ездить. Ладно, всем пока.